Всем привет! Вы на канале Витим, и сегодня мы в Кыргызстане, стране, которую ежегодно посещает туристов больше, чем здесь живет людей. В этой стране среди 6,5 миллионов жителей работал самый опытный хирург в мире, а о главном богатыре написано уже более полумиллиона строк. 3/4 территории Кыргызстана занимают горы, но именно здесь находятся самые обширные ореховые и фруктовые леса на планете. Из этого выпуска вы узнаете, чем отличается Кыргызстан от Киргизии, почему сами жители столицы долго ошибались в названии своего главного города, какие страны до сих пор не признают Кыргызстан, а какие, наоборот, искренне его любят. Мы разберемся, что едят местные помимо бишбармака и какой напиток становится особенно популярным в сезон. Пообщаемся с местными, найдем частную резиденцию бывшего президента, куда он так и не заехал, зайдем в студию, где родился Черный двор, и увидим, как выглядит место, с которого начинался новый кыргызский киноязык. Конечно же, доберемся до Иссык-Куля и до Марсианского каньона. Ну все, без лишних вступлений. Кыргызстан удивительнее, чем вы думаете. Начинаем. И мы в Кыргызстане. Все, что я знаю о Кыргызстане и Бишкеке, что здесь родилась чемпионка UFC Валентина Шевченко. И также мой папа, на самом деле, по национальности узбек, но родился в Кыргызстане. А еще Кыргызстан — это страна бесконечно красивых гор, и ее часто называют азиатской Швейцарией. И это не просто лестное сравнение. По многим показателям Кыргызстан даже опережает Швейцарию. Первое – это размер. Кыргызстан крупнее почти в 5 раз. Озер в бывшей Советской Республике тоже больше, а горы, особенно самая высокая точка, выше. Хотя мы приехали, чтобы увидеть своими глазами все эти горы и озера, начнем нашу поездку со столицы. И уже по традиции пробежимся в первое утро по Бишкеку. За время своего существования у города было всего 3 названия. Вначале он назывался Пишпек, после был переименован во Фрунзе, но некоторые люди не могли выговорить фамилию революционера, поэтому называли столицу Прунзе или Пурунзе. С распадом Советского Союза главный город стал Бишкеком, единственный в мире город, названный в честь очень важной палки. Вот этот палка называется Бишкек, 2 часа работают, получается кумыс. Отсюда сюда наливают, кожаный будут перевозили, хранили. Отсюда сюда наливают, гости приезжали, вот такие кожаные палки подавали. То есть Бишкек – это в честь вот этой палки? Нет, этот назван наш богатырь, а через богатыря назван наш город. Да, Бишкек – это палка, которую замешивают кумыс, древний напиток кочевников. Но о напитках мы еще поговорим. Давайте вернемся к городу. Сам Бишкек нельзя назвать многоэтажным. Большую часть города занимают частные постройки и дома, оставшиеся после Советского Союза. Любители советского модернизма и конструктивизма найдут для себя несколько примечательных зданий. На главной площади расположился Государственный исторический музей, рядом Кыргызская государственная филармония и вот это правительственное здание возле памятника Чингизу Айтматову. Неподалеку есть Кыргызский национальный музей изобразительных искусств. По всему городу можно встретить вот такие вот каналы вдоль пешеходного тротуара. Это называется арык, то есть такая древняя еще система орошения, и до сих пор она здесь сохранилась. Причем можно наблюдать, что иногда арыки очень сухие, а иногда прямо идет течение. В детстве, лет 8, когда я была в Кыргызстане, я на велосипеде со всей дури вылетела в этот арык. Не повредилась, по-моему, обошлось испугом, но вообще вещь опасная. Вот видите, здесь вот тротуар, здесь еще такой спуск, можно нечаянно потерять баланс, вылететь и удариться. Ну, в общем, моя богатая фантазия рисует разные страшные картинки. Ну, вот как есть. В 8 утра, еще город спокойный, не в пробках, очень свежо. Но людей достаточно много. Видимо, все уже выдвинулись на учебу, на работу. Пробежку в целом можно устраивать, потому что либо есть достаточно широкие пешеходные тротуары, либо есть даже специальные выделенные полосы, но они, правда, для велосипедов, для самокатов. Но я думаю, бегуна там тоже уважают. О, главная площадь. Но утром город мне нравится значительно больше. Вчера мы прогуливались по этим же местам вечером. И, если честно, я прям разочаровался. Я уже думал говорить, что мне город не нравится. Потому что было не освещено, как-то очень шумно, суета какая-то. Много машин скорой помощи ездит. Все это реально очень громко. А вот с утра, сейчас, по крайней мере, еще нет 8:30. И реально так город просыпается. Достаточно тихо, красиво. Видно, что за городом ухаживают, прибираются.
В общем, если гулять по Бишкеку, то лучше с утра. Я понял, в чем проблема вечерних пробежек. Вечером не видно вот этих гор на горизонте. Но сейчас, если не смотреть даже под ноги, просто смотришь вверх, и город еще и в десятки раз красивее становится. Выводов про Бишкек у нас к 9 утра не так много. Мы заметили, что город не очень спортивный, мы практически не видели людей, которые занимаются спортом или бегают. После Вьетнама, где в 5 утра все уже танцуют, делают йогу и всякие практики, это, конечно, необычно наблюдать. Также мы нашли потрясающий кофе, если что, записывайте эту кофейню, и заметили, что город очень зеленый и солнечный. Еще одна интересная особенность Бишкека – это его расположение. Современная столица находится всего в 20 километрах от границы с Казахстаном, что делает город самой приграничной из столиц мира. И это очень удобно для путешественников, которые хотят посетить сразу несколько стран постсоветского пространства. Собственно, так мы и оказались в Кыргызстане, после большого путешествия по Казахстану, выпуск о котором уже есть на нашем канале. Въезд в Кыргызстан для россиян и казахстанцев свободный. На прохождение паспортного контроля вы не потратите много времени. А любезность и юмор казахстанских и кыргызских пограничников вообще меня поразил. Ни в одной стране мира я не встречал таких веселых и радушных сотрудников. Все, границу прошли без проблем, никто не спросил никаких лишних вопросов. Один раз на одном допросе попросили узнать, что у меня в рюкзаке. Но я сказал, что камера, про дроны говорить не стал. Мы переходим из страны в страну пешком, заказывая такси с обеих сторон. Довольно быстро меняем валюту прямо на границе. $1, кстати, стоит примерно 85 сом. Тут же берем сим-карту за $4 и без проблем вызываем такси до города через приложение Яндекса. Правда, оплата с российских карт здесь не проходит, так что нужна иностранная. Я уже упомянул, что мы приехали вечером, и первый день в городе лично меня не произвел впечатления. Но зато мы зашли в гости к родному дяде Светы, где нас уже ждали с накрытым столом и очень неожиданным блюдом. Ашлянфу. И тогда арабские девчонки за китайских парней вышли замуж. И от них пошла дунганская нация. Дунгане. И дунгане потом оттуда к нам переселились. И вот это ашлянфу они к нам, привезли, да. Ашлянфу – это традиционное блюдо дунганской кухни, распространенное в Кыргызстане. До этого я вообще не слышал такого названия. Это холодный суп-лапша на основе крахмала с острым соусом и уксусной заправкой. Ашлянфу пришло на эти территории из дунганской кухни. Это мусульманские китайцы, которые переселились в Центральную Азию в 19 веке после восстаний в западных регионах Китая. Изначально блюдо было частью уличной еды. Простой состав, дешевые продукты, высокая сытность. Но в Средней Азии рецепт адаптировали. Усилили остроту, добавили больше чеснока, изменили пропорции крахмальной лапши. Сегодня ашлянфу – это культовое блюдо каракола и визитная карточка дунганских семейных кафе. Его подают холодным, что делает его идеальным для жаркого климата. Но, как вы понимаете, в Средней Азии ужин никогда не заканчивается одним блюдом, поэтому сразу же после ашлянфу мы впервые отведали стейк из тандыра. Готовка в такой печи – это один из древнейших способов приготовления пищи. Специальная желтая белая глина берется. Потом она начинает мешаться с конским гривой вот этой. Хвост или грива там что-то вот это. И вот она потом облепливается, и потом вот формируется вот эта вся вот красота это все. А потом его несколько раз обжигают, чтобы он уже схватился. Его когда обжигают, стенки черные. И пока не побелеют стенки, когда стенки побелели, тогда уже тандыр созрел. То есть глина начинает свое отдавать. Так, ну что у нас там? Ну, бисмиллаху рахману рахим. Альхамдулилля. Уф. Ну, я думаю, он дался. Если вы смотрите этот выпуск голодным, то лучше поставить на паузу и положить себе немного еды, потому что про главные блюда Кыргызстана мы расскажем чуть дальше.
Ну а пока, давайте еще немного прокатимся по столице, прежде чем мы отправимся на поиски резиденции бывшего президента, которая скрыта где-то далеко в горах. С чемоданом по Бишкеку просто так не походишь, все перерыто. Даже таксист не может подъехать к месту, где мы заказываем машину. Поэтому приходится передвигаться только так. Мы нашли пешеходный переход. Все. Молодец, добралась она до нас. Девушка-таксист. Возможно, мы попали в какой-то особый сезон, когда буквально весь город стоит в пробках. Как бы там ни было, мы перепрыгиваем на электросамокат, который я впервые распробовал именно в этой поездке. Ну вот он, транспорт для Бишкека. Вот это такой вот вариант, как избежать пробок. Я первый раз еду, мне, конечно, очень нравится. Еду как, наверное, пенсионер. Еду потихонечку. Зато все успеваю посмотреть безопасно, люди меня не боятся. Мне кажется, вот для такой скорости он был придуман. Здесь также, как и в России, работает приложение Яндекс.Го. Такси вы можете оплачивать кэшем, если у вас нет иностранной карты. А вот чтобы взять самокат, вам нужна карта, которую вы можете привязать. Российская не подойдет, нужна иностранная. На самокате, мне кажется, очень удобно объезжать весь город. Так, при помощи этого транспорта нам удалось поподробнее рассмотреть центральную часть и даже увидеть почетный караул. Мы долго гадали, где же центр Бишкека. Кажется, вот он, центр Бишкека. Это главная большая площадь. Здесь проходит огромный, широкий, четырехполосный проспект. Есть фонтан, то, что тоже указывает на то, что это центр города. Главный, гигантский, просто невообразимо огромный флаг Кыргызстана на флагштоке. Памятник Манасу. Сзади музей, исторический музей, очень красивое здание. Все здания в стиле сталинского такого брутализма. Все такое строгое, выдержанное, малоэмоциональное и величественное. Нам говорили, что в сентябре вот резко холодает в Кыргызстане, и нужно брать куртки с собой, и вообще будет очень прохладно. Но сейчас самая середина сентября, погода изумительная. Вчера мы приехали, и таксист сказал, что впервые за много месяцев прошел небольшой дождь. А в целом, в общем, не нужно было брать эти всякие свитера. В целом классно и просто в обычной летней одежде. Дальше мы обнаружили необычной формы здания Дворца бракосочетаний. С ним связана одна интересная история. При строительстве здания в 1987 году в Советском Союзе боролись с расточительством госбюджета, и строить дворец в планы глав страны не входило. А вот на здание попроще могли выделить немного средств. Поэтому по документам эта постройка значилась как комбинат бытовых услуг, а не дворец. Еще одно опасение было из-за внешнего вида комбината. Уж больно он напоминал католический храм. Но позже разработчики пришли к мнению, что строение похоже на горный хрусталь, а все, что связано с горами, можно смело считать нашим, советским. И раз мы немного коснулись темы храмов, хочется сказать, что Кыргызстан, хоть и является светской страной с конституционным разделением религии и государства, все же больше половины населения исповедует ислам, и поэтому здесь есть множество мечетей. Например, вот это. Это мечеть построена в османском стиле, но полностью на деньги Турции. То есть турки привезли все строительные материалы для строительства этой мечети, сами же ее построили, сами же проспонсировали ровно 7 лет назад. Мечеть, которая позади меня, была раньше главной мечетью. Сейчас, конечно, она проигрывает в размерах турецкой мечети. И вот такая вот спокойная, маленькая, уютная стоит позади меня. Вообще в городе чувствуется исламизация, очень много покрытых женщин. И это, как я поняла, веяние последних десятков лет. Раньше такого не было. А у нас магазин свой мусульманской одежды. Мы вот когда в Турцию поехали в том году, мы по бизнесу поехали и открыли бутик. В Аламедине один живу, вот там открыли. Жена покрытая, да? Да, и такая же одежда. Да, жена покрыта и одежда для мусульман.
Сейчас популярно, да, становится? Да, сейчас у нас, тем более вот этот район Аламедин-1, там Покровка, Лебединов, наверное. там получается очень много покрытых. Мгм. Да, ну и там и не один у нас магазин, ну как бы клиентов наработало за год. Мы приехали на рынок, называется Ош-базар. Я думала, что это самый большой центральный базар, и мне кажется, что здесь должно быть колоритно, интересно и много разных продуктов. Пойдемте смотреть, пока я только чувствую, что очень суетливо, и вот это вот настроение рынка, когда нужно, знаете, придерживать свои сумки, потому что какой-то хаос творится. Если честно, я думал, что уже мало кто закупается на базарах, но здесь так много людей. Я думаю, любая мега позавидует. Или метро. А еще здесь очень много иностранцев. И, насколько я могу судить, это, наверное, ребята из Индии или Пакистана, может быть, даже со Шри-Ланки. Вот что-что, но мы заметили, что лепешка, конечно, это прямо традиция. Все всегда едят лепешки. А вот мы подошли к секции с орехами и сухофруктами. Наверное, вы все здесь знаете. Разве что, возможно, не все видели, как выглядит орех пекан в нечищенном виде. Вот такой потрясающий орех, супер сладкий. Мы не повезем его с собой, потому что у нас нет места в багаже, но вы обязательно берите. У вас килограмм пекана стоит 1000 сом, да? Я уже видела, 1000 сом стоит килограмм пекана. Ошский рынок можно назвать вымирающей достопримечательностью города, который просуществовал в таком виде с 1983 года и уже совсем скоро превратится в зеленую зону. Все потому, что на севере столицы уже идет расширение нового рынка на 160 гектаров, куда планируют перевести старый базар. Но пока здесь по-прежнему местные закупаются овощами, специями, фруктами, мясом, сладостями и какими-то непонятными черными шариками из табака, золы и древесины в бутылках. Но самое необычное лакомство, которое мы нашли, было другое. Камни? Правда? А сколько? Как можно? Прям камень, кусок камня или по чуть-чуть надо добавлять? Нет, не добавляй, прямо так жую. Первый раз такое вижу. Она мягкая, она не... Вот это соленая. Серьезно, люди Камень на глину рынке я едят. еще не видела, что продавали. Для беременных, сказали. Денис. Если я забеременею после того, как я глины поел, то... Тебе как будто понравилось. Не, я просто не понимаю, зачем? Ну, как глину, как будто Со поел стройки. глину. Да, реально, можно на стройке глину набрать. Вот это я правда не видела. Она с гор? Вау. И то есть разная глина под разные какие-то... А мне с гор. Они дорогие, это бывает. А сколько стоит вот так 340 купить? килограмм. Ну, я не скажу, что это очень дешёво. вкусно. Я как будто на кружок лепки и глины сходил И и полезал. полезал эту штуку. Вау, давай. Откуда это? Это российская глина? То есть ее еще и импортируют для еды. Смотрите, если вы бентонитовый батончик. Есть протеиновые батончики, а вот можно взять себе просто... Блин, у меня теперь песок какой-то на зубах. Надо пойти заесть орешками. Да, надо будет что-то заесть. Вот Содержит это дела. комплекс витаминов и минералов. Я первый раз вижу и слышу, чтобы ели глину. Вот так вот. Это интересно. 30 лет прожил. Мы нашли точку. Из Узбекистана, с Таджикистана. А вы То тоже есть едите? есть гурманы, наверное, которые знают еще отличается, что вкус. И мел тоже, да? Мел, да, мел всегда есть. Мел, звездку со стен давлили. Женщины. Да уж. Кыргызстан удивляет уже с первых дней. Только Ладно. начало. А тут еще что? А это типа печенье, да? Это где? Вот смотрите. Печенье из глины. Курабьешка. Есть картошка из глины. То есть если просто хочется каких-то... Соусы из глины, да? Смотрите, я сейчас придумаю классный салат. Берем, ну вот это, представляешь, это печенька, да? Ой, это котлетка. Взял немножко картошки, вот так порезал. И соус. Всё, как в Макдональдсе подал. Заверните. Нас удивили. Можно в подарок кому-нибудь привезти. Блин, Женьке надо глины было подарить, конечно, поесть.
Блин, прикинь, целый батончик съесть. Я вот маленький кусочек съел, у меня теперь как пломба встал в зубе. Сырые семечки такие. Ну, очередь за глиной не выстраивается. Я думаю, может быть, она нас пранканула, мы тут глины поели. Это будет забавно. А вот курут, мы вошли в запах курутовский. О, смотри, а вот здесь курут серьезный. Смотри, какой набор. Эту глину мне нужно срочно чем-то заесть, а лучше запить. Поэтому мы пойдем искать местные напитки. Это каттама. Вот это больше всего лепешка, которая мне нравится. А вообще в Кыргызстане, да и во всех странах, наверное, ни один прием пищи не обходится без какой-то лепешки. Свежа. Вау. Вы печете, да? Сами печете? Вау, здорово. Там внутри сметана, лук. А еще и со сметаной и луком. А сколько такая стоит лепешечка? 100 сомов? Довезем? Ой, да, наверное, довезем. Не Давай знаю. попробуем. Вот Будем пробовать. Придется возвращаться, прилетать заново. Чисто за каттамой. Я серьезно говорю, это такая вещь, такая штука, ё-моё. Всё, точно. Я сейчас постою, вам здесь кассу сделаю нормально. А, да. Что, идем обратно? Говорит, там Пойдем вот искать есть. кумыс, конечно. Аккуратно, Ладно, не спасибо убей большое. никого. Спасибо. Потом слева до конца, где ворота, после вот слева. Ага, Хорошо, удачи спасибо. вам. Вам взять? Мы хотели найти традиционные напитки прямо на рынке, но мы прошли через весь продуктовый отдел и не нашли. Здесь стоит вот фирма Шоро, которую мы встречали по всему городу, и я думаю, придется пробовать ее. Спасибо. Сейчас мы два подождите, попробуем, может, мы это потом выпьем, а дальше. потом вы нам третье нальете. Так, чалап — это айран, а это из пшеничного зерна. Смотри, с пшеничного зерна начала как капучино уже выглядит. Смешано. Это как сказать, виски с Виски-кола. колой, типа, да. Халяльные виски с колой, да? Да, понятно. Ну, чувствуется такая польза для пищеварения. Ну, там и написано, это сила. Она чуть-чуть газированная, вот как квас. На вкус она, знаете, самое главное, что это на вкус безопасно. Не как кумыс. Начиная с яралаша, почти как яралаш. У меня чувствуется тоже какая-то пшеница, кефир, да, и немножко газация такая, выдержка. Ну, прикольно, прикольно. И знаете, самое главное, такие напитки не хочется залпом пить, так по чуть-чуть хочется. Мы заметили, что местным здесь нравится аралаш, но мне все-таки любимым стал чалап. Так, ну все-таки у нас удалось попробовать что-то уникальное. Вот конкретно в таких точках разливной Максим, чалап и аралаш можно пить только в сезон, а сезон длится с марта по сентябрь. А потом уже только в магазине вы такое сможете купить, а в магазине уже не то. Глины поели, местных напитков попили, едем дальше. Мы уже довольно многое посмотрели в столице, и, кажется, пора увидеть города поменьше. Но в Бишкек мы еще вернемся, чтобы поговорить о еде, культуре, кино и, конечно же, о ценах. Так мы с вами едем в небольшой приграничный город Талас, чтобы оттуда отправиться на поиски места, где должен был отдыхать один из президентов страны – Оскар Акаев. Чтобы найти эту точку, мы взяли местного гида, а еще к нам присоединились несколько членов семьи и папа Светы. И тут мы еще раз вспомнили, что надо почаще вытаскивать своих родителей в путешествия. Без нас они крайне редко выбираются в другие города и страны. Мы приехали в город Талас. С этим городом у меня связано то, что это родина моего папы. И сюда мы приехали не просто так. Мы узнали, что здесь, неподалеку от этого города, построили какой-то коттедж, который должны были подарить бывшему президенту этой страны. И он находится в каком-то супер потрясающем месте. В общем, мы попробуем его отыскать. Отъезжая всего несколько десятков километров от городов, сразу понимаешь, почему Кыргызстан так популярен у иностранцев. Например, здесь есть горы буквально на любой вкус. Вот заснеженные Альпийские горы. А вот степные хребты, как в Казахстане или в Забайкалье. А вот пустынно-скальные массивы, как в Иордании или Омане.
И вся эта красота собрана в рамках относительно небольшого Кыргызстана. Но помимо этого, здесь очень отзывчивый народ. Вот этот мужчина буквально оторвался от своего приема пищи, когда увидел, как мы удивляемся и снимаем большущие жопки баранов. Но их для еды, да? Для еды, да? Да. Баранов для еды содержите? Да. Чтобы их потом скушать, да? Шашлык? Нет. Не режем. Не режете? Это на баран. Шерсть делать? Шерсть? Потом что? А, ну на шашлык. Не. Не? Я сейчас... Нет. Почему? Даже не зная русского языка, люди с удовольствием идут на общение, не говоря уже о тех, для кого русский как второй родной. В Кыргызстане самые красивые места. Первое место Талас, Бешташ, Манас-Ордо. Второе место, наверное, это Жемчужина Кыргызстана, Скуль. Ага. Третье место, по-моему, Нарын, Ташрабад. Ташрабад? Да. Пока не И знаю. это Нарын, Көлсу. Ага. Горное озеро там. Каждый год туда туристы приезжают. В прошлом году где-то 7-8 миллионов приезжают туристов. А что самое любимое у тебя в твоей стране? Вкусный плов. Вкусный плов. Ой, молодец. Какие у тебя любимые, 3 блюда любимые, можешь назвать? Мы попробуем обязательно. Плов Бешбармак. и... Ильчатай. Какой третий? Ильчатай. Ульчатай. Все, мы попробуем обязательно. Мы еще пока ничего не пробовали. А, реально? Да, мы только приехали. С Москвы? С Санкт-Петербурга. А. Да. Очень у русских лицо одинаковое. Разные, да? У него лицо другое, а у нее другое. Ну у нас разные же с ней лица. Да нет, в России тут у нас тоже одни россияне ходят, у вас одинаковые лица. А, понятно. Ну такие уродились, да. В самом Таласе мы немного прогулялись по городу, попробовали мороженое, настоящий разливной кумыс и поехали дальше. Говоря о Кумысе, то место, где должна была быть резиденция Оскара Акаева, теперь используется как лечебный очистительный центр, где люди садятся на диету из кумыса и очищают свой организм. Но мы к таким экспериментам пока не готовы, очищать желудки не планируем, а даже наоборот, хотим попробовать как можно больше местных блюд. Так, по пути к резиденции мы начинаем замечать первые юрты, и нам захотелось совместить обед с обзором традиционного дома местных. Юрты у них здесь — это автобусные остановки, юрты есть в каких-то сельскохозяйственных угодьях, и также юрты есть в ресторанах. Мы, конечно, хотели попробовать первый бешбармак в юрте, но, к сожалению, не все заняты, поэтому будем сидеть в общем зале, как все. А что-то символизирует у всех, да, так вешают специально? Для красоты, да. Пойдемте посмотрим, как выглядит юрта. Юрта не предназначена для высоких людей, нужно пригнуться. Вау! Слушайте, ну глаз, конечно, прямо радуется количеству цвета, текстур здесь и всякие топчаны, или я не знаю, как это называется, всякие такие подушки и кожа разных животных. А вот эти вот вообще прекрасные кисточки цветные, офигенные, я бы такое... Слушай, да, для декора в комнату на самом деле очень круто было бы. Здесь по центру есть специальное такое отверстие, крытое, откуда попадает естественный дневной свет. Слушайте, ну очень красиво, очень ярко. Я надеюсь, нам еще удастся посидеть в юртах. Классно. Вот это вот сделаны какие-то такие вшивки, мне кажется, из войлока, да, какого-то. Да, войлок вот цветной, очень красивые такие ткани. Представляете, здесь фотосессию устроить? Нормально. Быстрый обзор юрт, вкусный обед свежей форелью, и вот мы уже снова едем через ущелье к нашей цели.
Вот мы и доехали до того дома, который хотели подарить бывшему президенту Кыргызстана. Как по мне, конечно, ну домик так себе, слабенький. Ну, конечно, ты бы отказался от такого дома в ущелье, который окружен такими шикарными горами, потрясающий воздух, сосны. Да, не доработали. Сейчас С отделочкой сэкономили. сейчас президенты, как мне кажется, в такую дачу не заедут. Хотя для меня-то вполне хватает. Ну, представляешь, это было бы вертолетная площадка была бы, здесь раскинулись бы всякие спортзалы, там, теннисный корт и так далее. Я думаю, просто довели бы до совершенства. Место волшебное. Но наш гид говорит, что у нас есть еще шанс увидеть самое старое граффити в Кыргызстане. Для этого надо немножко пройти по пересеченной местности. Ну, долгий путь, долго ездили, теперь можно и походить. Нас этим не удивишь, мы готовы. Погнали. Ну все, дальше уже по горам пешком. Где-то 1,5 километра надо пройти. Идем на звук воды. Говорят, что там дальше есть какой-то водопад. Нас становится все меньше, да? Когда лучшее время, чтобы приезжать в Кыргызстан? Ну какой месяц? Май месяц. Май. Ага. Май, июнь месяц. Ну все равно по-своему тоже. Осень тоже по-своему вид, да? Ну да, красиво все равно. Кто? Орлы? Ё-моё. А что, твой? Так они сейчас дрон увидят, начнут на дрон нападать. Они знакомые, я скажу. Да? Ты... Не трогай, он турист, гости. Братишка, это дрон мой, Да, это, да, братишка, знакомые. А они далеко здесь. 1,5 километра по горам ощущается как все 5, хотя и гид наверняка уменьшил реальную дистанцию. Мы идем уже около 40 минут, а конца дороги не видно. Еще чуть-чуть остался. В общем, если поедете на хайкинг с киргизскими гидами, имейте в виду, что с их выносливостью их 1,5 километра это ваши 3. Вот такая особенность местных проводников. Ну вот мы и добрались до самого древнего граффити в Кыргызстане. Это граффити, которое было написано еще, или нарисовано в Советском Союзе. Граффити с Лениным. Такие у нас странные задания. Я не могу сказать, что это самое незабываемое или уникальное место в Кыргызстане, но в путешествии очень часто компания оказывается важнее пункта назначения. Да и не каждый же день ты выходишь на прогулку в дикой природе. Для нас, таких туристов, как мы, активность — это самое то, когда ты долго едешь в машине, смотришь по сторонам, просто слюной обливаешься, как все красиво, и наконец-то остановка, и наконец-то можно куда-то пойти. Когда гид сказал, что там нужно достаточно долго идти, там может быть 2 километра, 1,5 километра в одну сторону, мы только за. Дорога легкая достаточно, все смогут ее преодолеть. Меня удивила, конечно, вода, чистейшая горная речная вода, которая вот так вот просто набираешь ладошку, пьешь, у нас не было ничего с собой, никаких кружек, ничего, ладошки. И она чистейшая, великолепная, вот нет никакого сомнения, что это прям идеальный состав pH и так далее. Все, что нужно в этой воде есть. Оставшаяся часть группы, те, кто не пошли, приготовили для нас обед. Сейчас мы пойдем попробуем настоящее какое-то что-то рагу. Они взяли картошку, смешали с говяжьим мясом. В общем, какое-то традиционное блюдо, я пока не знаю, как оно называется. Да и вообще, в целом, Талас — это не туристический район, но при этом у нас получилось такое небольшое мини-путешествие. Мы нашли места, куда можно сходить, посмотреть на эти ущелья, на реки, на просторы. Даже получилось полетать на дроне. И это только самое начало нашего путешествия по Кыргызстану. А главное, здесь нет туристов. Оскару Акаеву немного не повезло, и он так и не дождался подарка от таласцев в виде такого дома в ущелье. Он был свергнут до окончания строительства этого дома. Ну а я, побывав здесь немного больше времени, все-таки поменял мнение насчет крутости такой виллы. Время на природе – превосходный подарок.
Чтобы доехать до следующей локации, нам нужно снова вернуться в столицу, а оттуда уже на арендованном авто поехать на восток. Но прежде чем мы туда отправимся, мы посетим еще пару примечательных мест Бишкека и узнаем у местных ребят о современной жизни, минусах столицы и ценах. Мы находимся сейчас в баре в Райдерсе. Вот он здесь управляющий. Здесь уже 12 лет существует такой вид спорта, как вейкбординг. То есть ребята катаются на доске, их тянет лебедка, катаются на воде с различными фигурами, выполняют акробатические всякие трюки. Это бар, он ночной. Вот здесь сейчас очень тихо и пусто, а ночью здесь вот на лестницах вот здесь сидят, потому что нигде мест нет. Диджеи здесь играют и так далее. Я вот кастинг-директор и одновременно еще актриса вот в 1-1 студии. Я всегда хвастаюсь, что я родился в Советском Союзе, в городе Фрунзе. Видели бы вы наш город примерно год назад. У нас потому что была массовая вырубка тополей. Массовая Особенно вырубка. центральная трасса, вдоль нее по обеим сторонам росли тополя, их все вырубили. Полностью. И это для жителей это прям было очень больно. Многие плакали, Было снимали. много возмущений, да. Да. Очень много вырубки зеленых насаждений, деревьев за счет расширения дорог. Ну, тоже такой себе минус, потому что, допустим, зимой у нас очень плачевная ситуация с качеством воздуха. Да, у нас смог, мы у нас очень грязно. постоянно входим в десятку городов с самым грязным воздухом. Стоимость жизни в Бишкеке, как вы оцениваете? Снимаете ли вы Нет, у нас квартира своя, но даже если снимать, то да, это недешево. Чтобы снять однокомнатную квартиру, более-менее в центре города, ну это, наверное, около 40 тысяч. То есть $500? Да? Да, Да. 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 Однокомнатный и, скорее всего, какая-нибудь хрущевка. Да, то есть это старое жилье, Да. это не новострой. Поход в кафе минимально 2000. Прям минимум. Словно прийти позавтракать, выпить кофе. Месяц Разумеется. жизни в Бишкеке обходится примерно около $1000 для пары. Но это с учетом собственного жилья. Да. Регина работает ведущей киностудии страны, где родились такие картины, как «Черный двор», «Приговор» и другие известные фильмы и сериалы не только в Кыргызстане, но и на мировой арене. Вот, добро пожаловать. Самое некреативное — это надпись. Вместе с ребятами мы прогулялись по студии, где все зарождалось. За 10 лет существования здесь создали 63 фильма и сериалы и несколько сотен рекламных и социальных роликов. Здесь также пишется музыка. Популярные исполнители Яма и Джей Фейджи записывали свои треки именно здесь. Грим для всех самых страшных сцен делает мастер из этой же студии. Например, персонажи из хоррор-фильма «Владелец дома», где блогер с командой исследует заброшенный дом, полный легенд. Но настоящий успех студии все-таки принес сериал «Черный двор». Это реальная история одного из основателей студии про то, как убили таксиста 16-летние пацаны, и за это отвечали. Где-то здесь, в Кыргызстане. Да, это у нас Реальное произошло. событие. Да. Ужас. Мы заглянули в комнату к сценаристам, монтажерам, подсмотрели некоторые спойлеры, о которых мы не можем рассказать, а еще узнали, кого на самом деле используют в ковбойских боевиках в Голливуде. Гильдия наших каскадеров, она Неожиданно. востребована даже в Голливуде. Мгм. Они в очень многих голливудских фильмах играют. Допустим, «Мулан» от Диснея вот был фильм. Мгм. Они вот там полностью все наши каскадеры были. У нас это реально очень сильно развито. Причем они и на лошадях вот эти Мгм. все трюки делают, и какие-то драки, опасные трюки они у нас выделывают. Для них это вообще... Безбашенные, короче. Безбашенные, ребятки, для да. них нет никаких границ. Специально для наших амбициозных зрителей из Кыргызстана я спросил, можно ли устроиться на работу в эту студию. Вот сейчас молодым ребятам можно как-то присоединиться к вашей команде? Да. Каждый раз, когда мы начинаем съемки проекта, у нас есть большой набор, где можно как чей-то ассистент туда залететь, показать себя и потом дальше уже работать. У нас в этом плане очень сильно поддерживают инициативных. То есть если ты на проекте очень хорошо поработал, то студия полностью тебя поддерживает, дает тебе дальше проекты, дает тебе какую-то дорогу на развитие. Некоторых даже отправляли на обучение. Допустим, вот
Лену, нашего художника по гриму, отправляли в Москву к очень популярному художнику по гриму, и она там проходила обучение. То есть абсолютно поддерживает 1-1. Если молодые захотят сейчас посмотреть, куда им писать-то, как их найти? Есть 1-1 студия, в Инстаграме можно найти, и там зайти в подписки и просто писать любому сотруднику. Они перенаправят, да. Либо можно мне написать, я скину контакты, куда им писать, и все. Если вы любите кино и продакшн, попробуйте написать Регине. Кто знает, как изменится ваша жизнь. После экскурсии по студии наши новые друзья предложили поподробнее ознакомиться с местной культурой и кухней. Для начала мы отведали несчетное количество местных блюд. А что это такое? Это бурсок, жареный хлеб и топленое масло с армой. Это ты можешь, давай. Так, мы еще не успели сесть за стол, нас уже кормят. Борсом. Борсо, да? Борсок. Борсок. Такой хлебушек с маслом. То есть, я правильно понял, в кухне Кыргызстана там нет такого, что первое, второе, третье, то есть там все, что есть, и сразу на стол накрывают? Разделение есть, но подается зачастую Все сразу, да? То есть стол должен быть полный. Ладно, как еще раз назвать? Это кошкон май. Кошкон май. Я даже знаю, что это такое. Ну, вот похоже на какую-то то ли манную крупу, то ли что-то Это с сахаром. крупа, да, перетертая, Ага. с добавлением топленого масла. Масло чувствуется. Немного. Как называется эта сладость, я не расслышал, а потом и вовсе потерялся от неожиданного вкуса. Но оно не сладкое. Оно не сладкое. Оно прям, даже кислое. Очень необычно, потому что цвет коричневый, и выглядит это больше как какой-то десерт. Но на вкус я бы сказал, это что-то ближе к творожному сыру, вот что-то такое. Творожный сыр, соленый, такой немного кислый. Но это точно не десерт. Я бы это, может, даже там на хлебушек намазал бы, что-нибудь такое, да? Это вот, наверное, ближе к этому, да? Да. Форма, Ага. форма почему такая? Потому что сжимают руками. Да. Поэтому такая. Так, ладно, давай попробуем такую штуку. Вот это мне нравится, но мне почему-то кажется, что здесь семечки есть, подсолнуха. Может такой быть? Да. Мне нравится, вот это пока топ-1. Как еще раз вы вот это назвали? Чому? Это чебыга. Чебыга. Чойбургер. Чойбургер, а это диетический чойбургер. Если нет, меня уже наверняка поправили в комментариях. Ну нет. Не то же самое? Не то же самое. Это вообще не жирная. Не, она вообще легкая какая-то. Это реально диетическая какая-то штучка. Ну вообще ни на что не похоже. У меня нет ассоциаций. Сгущенка что-то есть, а в сгущенке может послевкусие какое-то. Что вот это необычно. А выглядит как кусок курицы старой. Мне казалось, что мы попробовали уже все напитки на рынке, но нет, в Кыргызстане их гораздо больше. Помимо того, что есть предпочтительное время, когда каждый напиток стоит пить, так еще и есть правила, как подавать эти лакомства. Боже, мы не пробовали. Господи, сколько таких напитков? Это у нас пьют обычно зимой. Джермай или аралаш пьют в основном с похмелья. Это кобылиное молоко. Очень освежающий напиток. Летом его обожают пить. У нас в Кыргызстане принято, что килинка, невестка, вот так вот подает чай. И сначала самому уважаемому, потому что мужчина считается самый уважаемый вообще, в принципе. А вы так как гости. Килинка. Да. Потом это дается все равно еще другому мужчине. Запомнить все названия закусок, блюд и напитков с первого раза очень сложно. Но буквально вся кыргызская еда – это что-то особенное. Но отдельно хочется отметить размер порции. Если честно, мы сами не ожидали, что такая порция будет. Готовится полностью в своем соку, тушится, полностью тушится. То есть все вот это вот собирают в казане огромном, закрывают казан, крышку, и все, оно готово. В своем соку полностью приготовлено. Помимо местной кухни, Регина и Владимир познакомили нас с творчеством Чингиза Айтматова. И теперь в ближайшие пару месяцев мы планируем начинать наши дни с кыргызским автором и чашечкой кофе. Если искать в путеводителях самую популярную локацию в Кыргызстане, то здесь единогласно побеждает жемчужина страны.
Правда, многие люди предпочитают ехать на северную часть озера, но мы с вами отправимся на юг, чтобы найти сказочный каньон и искупаться в целебных источниках. И дальше путешествия мы отправимся уже одни на арендованном авто, и это мой самый любимый формат поездки. Итак, мы арендовали этот автомобиль, это Hyundai Santa Fe. В сутки аренда такого авто стоит 6000 сом. Обязательно при бронировании автомобиля и когда забираете его из офиса, нужно снять каждую царапинку, которую вы видите, все зафиксировать на видео, на камеру. Это вам поможет себя обезопасить от потом каких-то переплат, если вдруг что-то найдут, какие-то повреждения, которых вы не делали. Так что мы обязательно, естественно, все это сняли. Также нас спросили, куда мы едем, и тоже отметили это в документах, что у нас далекая поездка на Иссык-Куль. Также, что касается бронирования, мы заметили такой момент, что мы написали где-то в 6 контор по арендам в Бишкеке, и только одна аренда ответила нам очень быстро, 2 другие ответили в течение 1-2 дней. То есть заранее бронируйте машины, потому что аренд не так много, и иногда они просто не отвечают. Из 6 3 компании так и не ответили нам по поводу машин. Сейчас мы заправились, литр бензина стоит 76,5 сом. В офисе аренды нас предупредили о неочевидной причине остановки туристов. Например, он сказал, что не так давно остановили туристов и обнаружили, видимо, в специальных там аппаратах, что у них есть алкоголь в организме, хотя ребята выпили кефир. Так что мы на время поездки аренды автомобиля воздержимся от кефира, от кумыса. Ну и в целом тот момент, что ребят остановила полиция, туристов остановила полиция, это редкий случай в Кыргызстане, потому что здесь есть официальная просьба властей не кошмарить туристов. Это очень приятно. Так что мы не будем пить кумыс, а просто возьмем кофе на этой заправке и поедем дальше в путь. Может, нам остановить кого-то, нет? Просто минутка эзотерики. Если честно, мне приснилось, что у нас что-то будет с колесом, но я этого не озвучивала, но это нас не уберегло, и все равно это произошло. Полностью спущенное колесо. Выглядит все довольно грустно, мы в абсолютно непонятно где. Никаких здесь нету сервисов. И, честно говоря, это, конечно, никто не в восторге от ситуаций таких, но я вот больше всего боюсь ситуации с колесами. Хорошо, что Денис спокойный, что-то делает. Ну, а что самое неприятное, мы никуда не заезжали на бездорожье, мы просто съехали 2 раза на обочину, чтобы там что-то подснять. То есть я вообще не понимаю, как так вышло, что у нас спустило колесо. Заплатку достать? Да. У меня от такого просто даже сердцебиение учащается. Я очень переживаю за счет просто сохранности машины и безопасности. По сути, ремонт стоит 500, в общем, из-за того, что там тяжелая ситуация, но гостям у нас как такая скидка получается. 350, ладно, 300 можно. Спасибо. Пожалуйста. Вот из таких мелочей складывается впечатление о стране. Вот это настоящее гостеприимство, когда ты заезжаешь не в туристические места, не куда-то там в рестораны или отели, а просто настоящую вот такую городскую жизнь, шиномонтаж. И даже здесь гостей очень хорошо встречают и делают небольшие скидочки. Очень круто. Кыргызстан пока очень радует. Че, как думаешь, доедем? Нет, конечно, не доедем. Я не верю теперь в это колесо. Я буду теперь спать и думать о этих колесах. И первое, что буду делать, подбегая к машине, смотреть все колеса. Меня это очень бесит, я говорю. Я теперь чувствую себя небезопасно. Тяжелая же машина, колеса должны быть в порядке. Я за колеса в скутере переживаю обычно. Здесь нам Каждый сделали раз, когда сажусь. армированную, как на грузовом автомобиле, понимаешь? Так у нас и есть грузовой автомобиль. Я не знаю, как мы умудрились пробить колесо.
Хотя дорога в Бишкеке далеко не идеальная, путь из города до Иссыкуля доведен практически до идеала. Возможно, мы наехали на что-то во время одного из съездов на обочину, чтобы посмотреть на просторы свысока. Как бы там ни было, поездка на Иссыкуль на авто – это лучший формат. Кстати, ребят, очень важно, пользуйтесь здесь Яндекс.Навигатором или Тугис, здесь тоже популярное приложение, потому что эти приложения показывают ограничения скорости, их важно соблюдать, потому что камер, на удивление, очень много, и говорят, что штрафы приходят. Также в нашей аренде по аренде авто сказали, что удержат $100 на 15 дней, пока не придут разные штрафы. То есть как бы из этих денег они, если что, будут выплачивать штрафы. Также были люди, которые говорили про то, что качество дорог не очень хорошее. Возможно, нас это еще ждет впереди, но на данный момент мы проехали где-то 100 километров от Бишкека. Идеальная дорога, потрясающие просторы и пейзажи вокруг. И все четко, и в принципе люди тоже водят довольно вежливо. Нет никаких нареканий на вождение здесь. Путешествовать по Кыргызстану достаточно удобно. Здесь, во-первых, на всех заправках есть нормальные кофейни, можно хорошо поесть. А если вы видите Спарс, здесь вообще есть вот такая готовая еда. Например, мы взяли стейки, по-моему, это лосось. Так что, если вы следите за своим питанием, здесь можно неплохо питаться. По крайней мере, на отрезке от Бишкека до Иссыкуля таких заправок полно. Так, с учетом пробитого колеса, остановки на съемки и кофе, мы добрались до нашего отеля. В итоге путь занял около 6 часов, но если беречь колеса и немного поторопиться, можно доехать и за 4. Фух, наконец-то мы добрались, колесо выдержало. Надеюсь, выдержит и на обратный путь и покатает нас здесь. Добро пожаловать в наш номер на Иссыкуле. На самом деле дорога заняла очень много времени, плюс наша история с колесом вымотала все нервы мне. Денис всегда спокоен. И поэтому я очень рада, что мы добрались, и очень рада, что у нас красивый, эстетичный, уютный номер, где по-настоящему можно отдохнуть. Итак, давайте покажу. Сначала у нас есть зона, где можно посидеть, поесть, такая а-ля гостиная. Здесь кухня, есть холодильник, есть даже плита. Естественно, мы не планировали ничего готовить, но все есть. Есть даже посуда, чайник и микроволновка. Это нам пригодится, это мы любим. Здесь все стандартно, есть фен, есть даже все принадлежности, которые вам понадобятся гигиенические, если вы вдруг забыли что-то взять с собой. И самая главная часть – это кровать, спальня. Большой плюс, что здесь есть халатики теплые, полотешки и вид. Вид на самое знаменитое озеро этой страны. И смотрите, какой у нас балкон. Только наш и вид. Я уверен, что многие из вас знакомы с этим чувством, когда после долгого пути на автомобиле, мотоцикле, поезде или самолете ты наконец добираешься до своего номера и просто заваливаешься на кровать, чтобы восстановить силы перед следующим интригующим днем. Но кое-что все-таки смогло меня приободрить. Бруся, турничок. Вот это да, вот это отель. Смотрите, с тренажерным залом, самым настоящим. Все, что надо. На самом деле, иногда тренажерные залы хуже, чем просто турник и брусья. Реально ставят всякие такие, знаете, беспонтовые тренажеры. А по сути, все, что надо, турник и брусья. Но это для мужчин. А вот девушкам, конечно, тут будет тяжеловато. Не потренироваться. Ладно, надо
хочется отметить, что владельцы отеля сделали очень классную, уютную набережную, все облагородили, сделали такой легкий доступ, и видно, что на пирсе много людей, вряд ли эти рыбаки и молодые ребята, постояльцы отеля, скорее всего, сюда могут просто приходить люди, и чем больше таких мест будет на Иссык-Куле, тем быстрее местные люди привыкнут к чистоте, ухоженности и будут за этим вот всем следить. К Иссык-Кулю вода выглядела просто потрясающе, хотелось искупаться. Сейчас уже вечер, чуть прохладно, но я вижу, что люди плавают. Я не знаю, может быть, даже удастся потрогать водичку. Пока, конечно, такого желания плавать нет, но я обязательно это сделаю. Я просто считаю, что это какое-то сакральное действие, которое я должна совершить, приехав на Иссык-Куль. Ты взяла купальник? Блин, ну я не знаю, на самом деле прохладненько. Все, на что нас хватает в первый вечер, это легкая прогулка по территории. Но для купания в Иссык-Куле в первый же день мы были не готовы. Зато я с радостью полетал на закатном солнце среди всех этих пейзажей. Мне настолько понравилась локация, что я снова сел за пилотирование нового дрона сразу после пробуждения. И кадры получились еще круче. Сейчас хотел запустить дрон и случайно заметил, что даже Apple ошибается в названии этой страны. Ну, представляете? Вот, Киргизия. Ну, какая же она Киргизия? Это же Кыргызстан. После поездки по Казахстану мы стали замечать, что многие очень ревностно относятся к произношению слов и удивляются, почему туристы допускают ошибки в местных названиях. И дабы вы не попали в неловкую ситуацию и случайно не расстроили местных, правильнее называть страну именно Кыргызстан, а жителей кыргызы. Да, во времена СССР республику можно было называть Киргизия, но после развала Союза поменялось и название, а термин Киргизия стал устаревшим. Так что, согласно правилам этикета и местных лингвистических особенностей, стоит говорить именно Кыргызстан. Нам не сложно, а местным приятно. С названиями разобрались, едем изучать локации, искать каньон, пляжи и горячие источники. Ну вот уже с утра стало понятно, что здесь есть все-таки пляжи. Хотя говорили, что на южном побережье пляжей не так много. Ну вот один пляж находится прямо рядом с нашим отелем. Пляж достаточно ухоженный. Есть даже какое-то кафе или что-то такое. Но оно, по-моему, еще не готово к открытию. Но все лежачки, даже, вон, смотрите, декоративные пальмы. Мне кажется, отличное место для купания. Так, все, начинается, ребят. Мы начинаем останавливаться, фотографироваться, находим локации. Ну, смотрите просто, что это такое. Фотографии, как всегда, смотрите у нас в Инстаграме. Навигатор показывает, что дорога до нашей первой точки занимает всего 30 минут, но мы же едва отъехали в нужном направлении и сразу же наткнулись на потенциальные фотозоны, череду юрт на берегу озера. А потом разглядели на вершине горы какую-то фигуру, и я тут же решил отправить туда разведку. Оказалось, что скульптура — это памятник Саикбаю Каралаеву, одному из величайших сказителей эпоса Манас, который по объему вдвое больше индийской Махабхараты. Юрты напротив — это проект Ааламу-Ордо, который стоит здесь заброшенным с конца нулевых. Говорят, что местный предприниматель собирался воплотить здесь амбициозную идею и сделать центр духовных и научных практик, место для тюркских мыслителей, своего рода философскую площадку. Но что-то пошло не так, возможно, пропало желание или просто закончились деньги. А вложили сюда явно немало, один только забор оценивается в $1 миллион. Но несмотря на вложения, комплекс уже начал рассыпаться. Картина одновременно масштабная и печальная, но если собираетесь увидеть лично, оставим координаты в телеграм-канале.
Так, потратив около часа на дорогу, мы все-таки добрались до нашей первой цели. Каньон Сказка — это красные скалы из песка и глины, которые природа вытачивала миллионы лет. Дожди, время и ветер постепенно сформировали здесь рельеф, напоминающий фантастические скульптуры. Когда идешь по его узким проходам, рельеф начинает играть с твоим воображением. В стенах легко разглядеть силуэты животных, башни, крепости и даже лица. В солнечный день каньон особенно впечатляет. Красные склоны переливаются множеством оттенков, и место буквально меняет твое настроение. После дождя или сильного ветра картины становятся другими, как будто каждый раз приходишь в новый мир. И вот еще одна локация из нашего списка достигнута. Каньон Сказка. Вот эта порода, это вообще глина. Давайте я вас возьму поближе. Смотри, то есть это какие-то многовековые такие образования, но по сути все это рассыпается. То есть если здесь, наверное, пойдет дождь, все это потечет. Друзья, обувь на этой локации нужна очень удобная, потому что здесь мелкий песок, очень скользит. Поэтому внимательно подбирайте самую хорошую, удобную обувь. Дорога до Сказки в целом беспроблемная. Хороший асфальт, потом вы заезжаете в глубину. Здесь грунтовая дорога, но тоже понятная, то есть вы даже на легковой машине сюда доедете. Стоимость входа 50 сом с человека. Сом эквиваленты рублю. Здесь хорошая парковка, она охраняемая, и, как я могу наблюдать, здесь, скорее всего, одни иностранцы. То есть мы слышим только иностранную речь. Русских или даже кыргызов практически нет. Так много английской речи, что как будто гуляешь по Аризоне. Да, иностранцев здесь действительно очень много. И нам даже удалось пообщаться с этим джентльменом из Англии, чтобы узнать, что его привело в Кыргызстан. А как вы решили приехать именно в Кыргызстан? Из-за гор. Посмотри вокруг, они повсюду. Это великолепно. Ну и здесь не так дорого. У нас есть приятель, он прямо сейчас едет на велосипеде из Манчестера в Сингапур. Мы пересечемся с ним здесь. А в целом, Кыргызстан популярен в Англии как направление? Да, в основном среди людей, которые любят хайкинг, природу и скалолазание. Все, что связано с активным отдыхом, путешествиями с рюкзаком и все в этом духе. Круто! Знаешь, это забавно, что, например, для россиян, которые находятся довольно близко к Кыргызстану, это далеко не самое популярное направление. А скажи, вам вообще комфортно здесь перемещаться? Наверняка есть проблемы с языком. Или, может, вы умеете читать кириллицу? Не, я не понимаю ни слова. Ну, знаешь, люди здесь очень доброжелательные, всегда стараются понять. Мы же все туристы, в целом мы всегда ищем плюс-минус одно и то же. Пытаемся найти Иссык-Куль или Сон-Куль, второе озеро поменьше, каньон Сказка, в общем, все основные места. О, вы уже там были? Да. Делали хайкинг? Да, это невероятно. А скажите, вам уже удалось попробовать местную еду? Да, вчера мы ели манты. Фантастика. И что-то похожее на грузинскую кухню. Хачапури, кажется. А еще лагман. Лагман офигенный. В общем, ты такой молодой, активный путешественник. А сколько тебе лет? Мне 26. К счастью, я могу работать с того места, где есть связь и телефон. Вау, а чем занимаешься, если не секрет? Я работаю в недвижимости у себя в Англии. Вы говорили про какое-то местное блюдо, похожее на лазанью. Как оно называется? Я очень хочу попробовать. Беш бармак. Лучше записать, а то забудешь. Он потрясающий.
Beach Bermak, and another thing is Еще в Таласе в одном из местных супермаркетов мне попалось невероятно вкусное мороженое, и все путешествие мы буквально охотились за ним. А нашли в каком-то небольшом поселении на берегу Иссык-Куля. Где-то в селе Кыргызстана, не знаю, к сожалению, как оно называется, я нашел то самое мороженое «Смак». Вот так оно оригинально должно выглядеть. Это сливочное мороженое, внутри очень много мака, а снаружи молочный шоколад с кунжутом. Очень классное сочетание. Пожалуй, это одно из моих любимых мороженых, наверное, вообще, которые я где-то в мире пробовал. Я не перестаю удивляться вот таким вот отдаленным местам, где просто всего несколько домов, и здесь реально живут люди, выращивают яблоки, персики, пасут коров. Ну, по сути, не видят ничего другого, то есть они здесь проживают практически всю свою жизнь. Хотя еще несколько столетий назад кыргызы были самыми умелыми кочевниками. Они постоянно перемещались между высокогорными территориями Тянь-Шаня, Иссык-Куля и Памир-Алая. И так как кыргызы — это кочевой народ, в их культуре перемещения все было продумано до мелочей. Например, замужняя девушка должна носить на себе головной убор из 25 метров тканей, на случай, если кто-то родит в пути или кого-нибудь ранят. Таскать лишние игрушки для молодняка не обязательно, те могут просто поиграть с костями животных. Игра заключается в том, чтобы сбивать пирамидки с 6-метровой дистанции. Так и меткость тренируется, и дети заняты. Вы играли, Владимир? Вот, видите, он играл, я тоже играл. Но сейчас вот эту наши логопеды используют как маленькая моторика для маленьких детей. Пальчики. А мы играли, да, 6 метров. Это, оказывается, было к меткости. Мы учились. Вы представляете, вот этот стоит 6 метров. И ты попадаешь сюда. Даже за это дрались когда-то. Это правда. Но не только детям нужно развлекаться. Взрослые кочевники тоже не прочь порезвиться, и их спортивное состязание сохранилось до сих пор. Кокбуру — это древняя и зрелищная кыргызская конная игра, напоминающая симбиоз регби и поло. Только здесь команды всадников борются не за мяч, а за обезглавленную тушу козла. Задача — забросить ее в казан соперника. Но не все знают, что изначально в нее играли не козлом. Кокбуру это переводится как «синий волк». И в древности наши предки именно играли с живым волком. Сейчас волков нет, пришли на козлов, поэтому называется козлодрание. Вот. Для самых маленьких детей у кыргызов тоже есть специальные гаджеты. Здесь ребенок лежал от месяца до года. И когда вот говоришь, что от месяца до года, все думают, что вот через месяц его положил, короче, и все, забыл год. Не. Это когда днем, вот ребенок должен 3 часа поспать, они его сюда, потому что здесь тихо спит. И ночью, чтобы он не просыпался, привязывают, чтобы ноги были там крепкие. Или, то есть не крепко, а прямые были, да? Вот. И здесь ребенок всегда лежал чисто и сухо. Потому что у нас были памперсы, я так называю сейчас. Вот они, памперсы. Куда вставляешь? Ну, это для девочек, для мальчиков просто вот вставляешь, пипи, он писает, здесь канализация, вот. А чтобы наполняться, там были банки, вот. Это при Советском Союзе были банки, ну, видите, да, банки. А до этого у нас были кожаные мешки. Накормил, напоил, закрыл, ушел в кино, все. Ребенок спит. Ребенок заплакал, чуть покачал. Что-то случилось, не надо орать, кричать. Просто бежишь, схватил, вместе с ним ушел. У нас сейчас это автоматически есть. Глянь же, двигатель прогресса, что? Придумаешь. Помимо общения с интересными людьми и знакомства с фактами, историями и легендами о стране, туристов в Кыргызстане, а особенно на Иссык-Куле, ждет развитая индустрия спа. Но не таких салонов, как в Таиланде, Вьетнаме или просто в больших городах, где вас встретят хостес, выдаст халатики и поместят в турецкий хамам. Здесь все по-настоящему. По пути вас встретят пару табунов лошадей, прохладные горные реки, красные марсианские горы со скалами и гигантские ущелья, украшенные снежными шапками. Вместо ароматических палочек будет свежайший воздух, а вместо чиллаут-музыки – журчание горной речки. Сомневаться в качестве лечебных процедур не придется. Говорят, что если просидеть в таком спа больше 10 минут, можно почувствовать головокружение и даже легкое недомогание.
В общем, здесь реально все по-настоящему. Заходим. Опачки. Ну, максимально, конечно, аутентичненько. Алло? Кто-то есть? Почему я сказала алло? Нет, там никого нет. Запашок, если честно. Так, ну что, здесь уже нет никакой особой мебели, двери едва держатся. И вот здесь 3 помещения. Здесь, видимо, мы должны оставить вещи. Я не знаю, что здесь. А дальше там вот бассейн в следующем, 3-м помещении. Иди посмотри. Запах, конечно, не очень. Ребят, максимально трушный контент. Запах пипец. Ну как, я как-то был, да, яйца, много яиц, когда в поезде кто-то открыл пакетик. Вот так вот пахнет приблизительно. Но я была в Грузии, там серные источники или что-то такое тоже пахнет так. Но сейчас привыкнем. Через 2 минуты уже не будем ничего чувствовать. Что, раздеваемся? Я все еще не привыкла к запаху. Не, ароматы ванили, конечно. Ух, от нее пар идет. Искупались в источнике. Ну, сказать, что я что-то чувствую. У нас открылись поры, мне кажется. Ну да, я думаю, что мы зарядились силой земли. И это место, конечно же, стоит посетить. Оно очень удобно расположено относительно, по крайней мере, нашего отеля. И вообще на юге это как будто бы ближайший источник, который можно найти. Точку мы оставим, как всегда, в описании под видео. Если будете здесь, приезжайте. Оздоровляйтесь. К моменту, когда вы приедете, здесь уже наверняка все построят. Будет более удобная инфраструктура, будет какой-то большой то ли отель, то ли, может быть, какое-то кафе. И я надеюсь, что народу будет так же мало, как и в нашем случае. Сейчас время 3:30, до заката где-то 3 часа, и нам надо уже поторапливаться, чтобы добраться до одного места до наступления темноты и успеть там поснимать. Известная локация, Барксун называется, там есть водопад, там какая-то красивая долина, ущелье, в общем, еще одно очередное достойное место. И я надеюсь, что мы успеем, и у нас ничего не произойдет. По пути, естественно, мы должны еще съесть мороженое. Ну что, вот и пришло время показать вам точку, ради которой мы и сотни других туристов из разных стран готовы преодолевать километры без указателей связи и карабкаться в крутую гору. Это Барсконский водопад, а точнее один из 3 каскадов, путь до которого занимает всего 20 минут. Говорят, что выше есть еще 2, но путь до них занимает около часа, и мы точно не успеем дойти до тут до темноты. Первый каскад называют «Слезы Барса», и он расположен почти на 2500 метров над уровнем моря. Хоть водопад и небольшой, его высота составляет всего 24 метра, он один из самых известных в стране. Здесь даже отдыхал сам Юрий Гагарин после своего полета в космос. И теперь тут установлен бюст первого космонавта. Пейзажи как от конфетки «Мишка на севере», чем-то напоминает. На водопаде мы кое-что заметили и спешим вас предупредить. Вот таким страшным стало мое серебряное кольцо.
после наших спа-процедур вроде вам источники. Так что снимайте серебряные украшения. У Дениса цепочка серебряная стала черной. Вот так она теперь выглядит, как будто металл какой-то надел. Ребят, снимайте все украшения, чтобы потом не расстраиваться. Но я еще не теряю надежды, может быть, это можно почистить. Но я без понятия, как. Мы приехали в ресторан, в местное кафе. Здесь вообще небольшой выбор, если честно. Просто на каждое село по одному, по 3 кафе. А здесь было много мясных блюд. И мне кажется, что мы здесь будем сыты. Пойдемте спрашивать. Кафе Чатыр. Милый дворик в каком иссыкульском стиле? Оля, какая красота. Заказывать здесь. На Иссыкуле можно найти вот такие домашние кафешки, где вам приготовят домашнюю еду с такой же заботой, словно приехал в деревню к бабушке. Я считаю, что такой ужин просто обязан стать частью поездки в эти края. Очень вкусно. Даже не хватает уже места для чая, хотя он тоже потрясающий. И все это стоило 1200 сом за 4 полноценных блюда и чай. До чекаута остается 1,5 часа, и мы понимаем, что мы должны все-таки искупаться в Иссыкуле, несмотря на то, что температура воздуха 18 градусов. Надеваем халатики, надеваем купальники и сейчас побежали. Ты недоволен? 18. Погода шепчет. Я прогреваюсь пока. Это чтобы в кадре смотреться побольше. Пацаны знают, что надо чуть пампа задать. Сейчас нам зададут пампа. Сейчас яички спрячутся просто. Это мы вырежем. Ладно, зубами не стучим, не трещим, значит вода нормальная, еще купаться можно. 13 сентября. Да, обязательно советую вам тоже искупаться в Иссыкуле, если вы доедете до этого грандиозного, огромного озера. Я, честно говоря, в такие моменты вкладываю даже сакральный смысл, что нужно искупаться, нужно очиститься в этом месте и соединиться с таким масштабным природным явлением. Ты знаешь, что на дне этого озера нашли какое-то древнее поселение, там говорят, какая-то местная Атлантида? Нет. Ничего не увидела? Я закрытыми глазами прыгнула. Да, не, я посмотрел, кстати, вода капец прозрачная. Помимо красивых дорог, здесь еще красивые есть остановки, где можно купить локальные продукты, которые мы вам очень советуем попробовать. Это курут, это кисломолочные такие шарики, как будто бы сыр брынза твердый. Классный снэк в дорогу, плюс богат белком, поэтому супер классная тема. Также здесь можно купить натуральный мед, кефир, это даже не кефир, это кумыс. Так, дальше у нас рыбка. Вот это вот оценят люди, которые любят пиво пить. Я думаю, это очень вкусно, и я прям чувствую потрясающий запах. Ну и какие-то... Так, а это у нас варенье, это малина. Это облепиховое варенье. Мы в каньонах видели много облепихи. Вот она, самая облепиховое варенье. Да, ребят, горный мед с мумией и корнем женьшеня. Это что-то уникальное. И мед с орешками есть, и разные варенья, и разного объема. В общем, останавливайтесь и поддерживайте местный локальный бизнес. На всем протяжении от Бишкека до Иссыкуля мы видим людей, которые голосуют на дороге, стоят с протянутой рукой, пытаются остановить машины. То есть это такой популярный вид передвижения, который люди очень часто используют. И удивляет то, что стоят одинокие женщины, женщины с детьми, мужчины тоже стоят, пары стоят. Никто никого не боится, люди доверяют друг другу. То есть, во-первых, водители не боятся сажать незнакомых людей, но и люди не боятся садиться в незнакомую машину.
Я не знаю, в России я такого способа передвижения уже давно не видел, а здесь это реально популярная тема. Кыргызстан – это настоящая находка для путешественников. Страна, куда хочется возвращаться и о которой хочется рассказывать всему миру. Мы будем рады, если вы поделитесь видео с друзьями, поставите лайк и напишите, какая из локаций запомнилась вам больше всего. А если вам нравится то, что мы делаем, и вы не хотите пропустить наши следующие видео, подпишитесь на канал и поставьте колокольчик. Мы благодарим вас за просмотр, ну и как всегда, будьте смелее, путешествуйте.